Восьмой закон. Научись преодолевать трудности. Сэру Уинстону Черчиллю было уже 93 года, когда его пригласили прочитать доклад в университете. Люди приехали издалека, чтобы послушать знаменитейшего соотечественника своего времени. Войдя в зал, Черчилль увидел тысячи людей. Декан университета представил Черчилля как значительнейшего из ныне живущих англичан, который собирался произнести важнейшую речь в своей жизни, своего рода квинтэссенцию своей долгой жизни. Под сильные аплодисменты Черчилль подошел к кафедре и произнес следующую речь. «Никогда!» Никогда, никогда, никогда не сдавайтесь. Люди не сразу поняли, что речь завершилась. И не все были ею довольны, многие проделали большой путь. Но если мы примем во внимание биографию Черчилля, мы быстро поймем, почему его речь была столь короткой. Ничто не казалось старому человеку важнее, чем это напутствие. Кто сдастся, проиграет. Мы можем совершить много ошибок. Это не беда. У нас может быть много проблем, но они решаемы. Но если мы сдадимся, все кончено. Тот, кто однажды откажется от своей мечты, возможно, никогда больше не сможет мечтать. Тот, кто перестанет мечтать, перестанет жить. На долгое время все забыли о Черчилле политике. Его жизнестойкость много лет подвергалась испытанию. Когда, в конце концов, его, несмотря на это, все-таки назначили премьер-министром, шла Вторая мировая война. Его спрашивали, откуда он знает, что он именно тот человек, который необходим в это тяжелое время? Черчилль ответил, я это знаю, потому что всю мою жизнь я к этому готовился потом настало время, когда немецкие военные самолеты совершали налеты на Лондон. Погибло множество мирных жителей. Казалось... Англия близка к катастрофе. Каждую ночь происходили новые налеты. Гибло все больше людей. Советники и просто знакомые советовали Черчиллю сдаться немцам, чтобы прекратить бессмысленную бойню. Одна из ночей была для Черчилля самым большим испытанием. На Лондон снова летели бомбы. Лучшие друзья собрались вокруг Черчилля и собирались уговорить его сдаться. Они обвиняли его в бессмысленном жертвовании своим народом. Даже его лучшие друзья обвиняли его в убийстве своих соотечественников. Но Черчилль знал, что сдача потребует еще больших жертв. Он пригрозил кулаком бомбам и прокричал «Я никогда не сдамся! Никогда! Никогда! Никогда!» Не каждый человек подвергается столь же сильным испытаниям на жизнестойкость, но выносливость является для всех нас одним из самых важных законов. Пожалуй, даже самым важным законом. Все остальные ошибки вы можете исправить, но если вы сдадитесь, для вас все кончено. Больше ничего не будет. Поэтому каждый человек должен стать менее ранимым, более устойчивым к разочарованиям. Почему победители называют трудности уроками? Почему нам никогда ничего не падает с неба? Почему нам постоянно нужно бороться? На это нет исчерпывающего ответа. Речь идет о таинстве жизни. Мы знаем, что таковы ее законы. Наши кости должны испытывать определенную нагрузку, иначе они ослабнут. Через несколько дней они даже сломаются. Это известно на примере астронавтов, некоторое время находившихся вне влияния силы тяжести. Нам нужны кризисы, чтобы стать сильнее. Мальчик наблюдал за бабочкой, которая прилагала все усилия, чтобы выбраться из кокона. Пожалев ее, он решил ей помочь и раскрыть кокон. Отец удержал его, потому что помощь мальчика грозила бабочке смертью. Усилия важны для нее, так как она укрепляет свои крылья. Без них она останется слабой и не сможет летать. Многие люди, работавшие над американским экономическим чудом, пережили в своей юности тяжелый экономический кризис. Потом ушли солдатами на Вторую мировую войну. Они научились преодолевать трудности. Люди, совершившие это экономическое чудо, уже состарились и передали свои ведущие позиции сыновьям и дочерям. А это поколение, так называемых baby бумер выросло в совсем других условиях. Они не знают, что значит нужда. Их родители охраняли их от всех трудностей, так как хотели для них лучшей жизни. Но когда baby бумер встали во главе фирм, они стали поступать, как всегда, просто убегать от проблем и от трудностей. Они не доросли до такой роли. Авраам Линкольн говорил, вы не окажете человеку хорошую услугу, если будете делать за него то, что он должен делать и может делать сам. Трудности растут постепенно. Жизнь похожа на лестницу. На отдельных площадках мы работаем некоторое время, не поднимаясь вверх, но потом мы быстро поднимаемся выше, до следующей площадки на более высоком уровне. Эти площадки с их препятствиями имеют свой смысл. Они готовят нас к следующей ступени. Каждая ступень по-своему сложна. Не преодолев ее, мы не поднимемся выше. Так и должно быть, иначе мы недостаточно окрепнем для следующей ступени. Вы не можете избежать падений. Они есть часть жизни и часть нашего дела. Вы не можете изменить других людей и законы природы. Большинство вещей вы не можете изменить. Если вы попытаетесь это сделать, вас ждет разочарование. Единственное, что вы можете изменить, это вы сами и влияние, которое оказывают на вас трудности. Неважно, насколько хороша ваша идея, ваши продукты или ваша услуга, они никогда не будут непревзойденными. Всегда найдутся люди, не принимающие ваши продукты или ваши идеи. Всегда найдутся трудности. Каждое отрицание и каждое препятствие ведут за собой либо извинения, либо возможность чему-то научиться и пойти дальше. Трудности становятся барьером или делают вас сильнее для следующей ступени. Выбор за вами. Какова альтернатива? Чем вы активнее и чем дальше вы пробираетесь, тем выше станут препятствия, с которыми вам придется сталкиваться. Некоторые люди просто хотят убежать от проблем и ищут занятия, в котором не бывает разочарований. Но трудности, неотъемлемая часть каждого успеха, напрасный поиск приведет к разочарованию. Другие люди хотят задержаться на той ступени, на которой они как раз находятся, потому что знают, что на каждой высшей ступени становится больше трудностей. При этом они забывают, что оставаться на какой-то ступени можно до тех пор, пока не решены какие-то проблемы, которые не оставляют нас в покое и постоянно появляются заново. Невыученный урок нам зададут снова и снова. Это непременно приведет к разочарованиям. В таком случае гораздо приятнее учиться и справляться с новыми трудностями. Победители считают различные трудности на разных ступенях увлекательными. Они чуть ли не радуются возможности решать проблемы на более высоком уровне. Это становится доказательством их роста. Наверное, поэтому Черчилль не ограничился фразой «никогда не сдавайтесь», а сказал «никогда, никогда, никогда», потому что знал о различных уровнях трудностей. Например, на различных уровнях вы можете встретиться со следующими проблемами. Первый уровень. У вас есть идея, но никто не верит в возможность ее реализации. Ваши родственники и знакомые уговаривают вас быть разумнее. Вам нужно научиться сильнее верить в себя. Второй уровень. Вы хотите создать фирму, но вам нужны деньги. Банки не дают вам денег, потому что хотят видеть доказательства ваших успехов, но чтобы их получить, вам нужны деньги. Вам нужно научиться бороться за свой успех. Третий уровень. Ваше дело продвигается вперед, но вместо того, чтобы видеть в людях уважение, вы встречаетесь с завистью, а вас распространяют слухи. Вы должны понять, то, что говорят о вас другие, не играет никакой роли. Четвертый уровень. Вы оказались в тяжелом положении, и у вас появляются проблемы с партнером. Он считает, что у вас слишком мало времени. Он не понимает вашей устремленности вперед. Вы должны научиться заражать своего партнера идеями и понять, что с ним вы сильнее. Пятый уровень. Вы завоевали несколько важных для вашего проекта или услуги клиентов, но они не платят по счетам. Ваши дебиторские задолженности огромны. Вы должны научиться быть готовыми к непредвиденному и делать запасы. Шестой уровень. Вы достигаете одного успеха за другим, но у вас появляются проблемы со здоровьем. Вы должны понять, что ваша жизнь состоит не только из профессиональных успехов. Пришло время заняться другими аспектами жизни. Седьмой уровень. Вам срочно нужны квалифицированные сотрудники, но вы нигде не можете их найти. Вы должны научиться признавать проблему. Это большая разница ищете ли вы рабочую лошадку или партнера, которому вы даете шанс. Восьмой уровень. Некоторое время вам сопутствовал успех, но вдруг все рушится. Вы должны понять, что успех не может быть вечным. Стоять на вершине, значит стоять над пропастью. За каждой вершиной следует долина, а за ней следующая вершина. Девятый уровень. Все начинает терять свой смысл. Вы не можете и не хотите видеть смысл вашей работы. Финансовые успехи могут только на время прикрыть внутреннюю пустоту. Вы должны найти смысл своей жизни, понять его и больше времени и внимания уделять другим это только некоторые из возможных уроков. Едва вы успели выучить один, вам уже задают следующий. Такова жизнь. Когда бы вы ни столкнулись с трудностями, произойдет одно из двух. Либо вы сдадитесь, либо станете сильнее. Посмотрите на это с позитивной стороны. Столкновение с новой трудностью означает ваше развитие. Вы ушли с прежнего уровня и поднялись на более высокий. Вы доросли до следующего уровня. Процесс учебы и роста можно ускорить. Победители вообще не ждут тяжелых ситуаций, они сознательно выходят на них. Они начинают новые проекты, хотя знают, что там им придется преодолеть множество проблем. То, что другие считают неудачным стечением обстоятельств, для них очередной вызов, очередной шанс. Их девиз звучит так. Решив проблему, мы ищем следующую, более сложную. Они знают, что каждое более сложное задание требует и большей устойчивости к разочарованиям. Поэтому они сознательно тренируют свою способность преодолевать трудности. Откуда у них на это сила? Они сделали интересное открытие. В начале какой-то новой работы довольно простые вещи кажутся сложными. Но зато потом тяжелые проблемы кажутся довольно легкими. Это как учиться писать. На первом уроке сложнее написать «А», чем через несколько лет «Мотогонка». Вам необходимо преодолевать сегодняшние трудности. Если вам это удастся, у вас разовьется выносливость, которая поможет вам позже, легче преодолевать тяжелые ситуации, чем вам это сейчас кажется. Не трудности мешают нам идти вперед, а наши к ним отношения. Единственный, действительно опасный враг не вне нас, а в нас самих. Победители никогда, никогда, никогда не сдаются. Никогда!